áudios secundários. Nesiskirsim niekad, kai medžiai toj palaukiai. Meni, kai tėviškę paliekant, manęs tu grįžtant laukiai. Sveiki! Welcome! Здравствуйте! Mėly sąskrydžio dalyviai. Svečiai! Sveiki atvykę į Tauragės kraštą. Dear gathering participants, guests, welcome to Tauragė. Дорогие участники слета, приехавшие в Таурагейский край. Jūs sveikina Tauragės apskrities Afganistano karo veteranų organizacijos vardu jūsų jaunystės ambasadoriai Monika ir Eimantas. Į sceną kviečiame Tauragės Afganistano karo bei kitų karinių veiksmų ir misijų dalyvių asociacijos pirmininką Audrių Bitiną. Sveiki visi. Noriu pasidžiaugti gražiu mūsų būriu susirinkusiu. Noriu pasidžiaugti svečiais. Palinkėti visiems šiandien gražių sportinių rungtynių, geros nuotaikos ir gerų emocijų. Дорогие наши друзья, приехавшие в наш слет, хочу пожелать вам хорошего настроения и хороших результатов. До встречи там, площадка. Sveikinimo žodį kviečiame tarti Tauragės rajono merą Praną Petrošių. Labadiena, mėly afganistaniečiai, labadiena, gerbiami svečiai.
visi, kurie šiandieną susirinkome šiame gražiame slėnyje, pabūti kartu su jumis jūsų sąskrydyje, prisiminti tuos laikus, kuriuos jums teko praleisti toli nuo tėvynės, ir ne vienam iš jūsų teko žiūrėti mirčiai į akis, ir ne vienas iš jūsų, tikiuosi, nebuvo ten nuvažiavęs savo gerą valią, savo norais arba savo kažkokiais įsitikinimais. Niekas neklausė tuo metu, sukako 18, 19 ar tai 20 metų jaunam žmogui, paėmė, išvežė ir privertė kovoti, privertė lieti kraują mus visus, tai yra jūs svetimoje žemėje. Man šiandieną labai malonu pasidžiaugti norisi tuo, kad jūs pasirinkote mūsų Tauragės žemėje pabūti kartu, pakviesdami į sąskrydį plačiai iš visos buvusios Tarybų sąjungos sudėties jūsų kolegas, jūsų žygio draugus. Ir šiandieną labai džiaugiuosi, kad jums visiems čia gera ir smagu. Mylėji, labai, labai, labai malonu jūs dar kartą matyti. O labiausiai tai džiaugiuosi tai, kad su jumis kartu važiuoja, jūs lydi, jūsų žmonos, jūsų vaikai. Ir galbūt jau kai kuriems žmonėms net ir anūkų galbūt turite. Taigi, geros puikios jums šventės, geros puikios nuotaikos, gero pabendravimo tarp savęs. Apglėpkite vieni kitus, nes tikrai žmonėms labai šito reikia. Ir žinoma, noriu to pačiu pasakyti, šiandieną taip pat vyksta Pagramančio miestelio 460 metų jubiliejus. Jeigu turėsite noro, turėsite laiko, turėsite sveikatos, labai netoli čia, už 3 km, prašome, kviečiame, apsilankykite, pabūkite su mūsų miestelio žmonėmis, pabendraukite. Taigi, geros puikios nuotaikos, geros šventės, stiprybės, sveikatos, malonių akimirkų jums. Ačiū, kad jūs esate. Noriu jūsų visų ir mūsų vardu padėkoti Tauragės rajono savivaldybei ir merui, kuris tikrai daug prisideda, kad mūsų įvairios šventės vyktų gražiai, ir įteikti padėką ir simbolinę granatą prisiminimui. Kad ji niekada tulpė juodoji virš bokštų Kabulo, kyla ir spjaudo su ugnies liežuviais, cinko karstuose, bet tikslo žuvę, broliai kareiviai išniekinti guli. Dienos užgeso, ištirpo lyg naktis, žiedus jaunystės mirtis išskynė, degantis mėly, degančios akys, nunešė slėniais dangaus žydrynė. Dabar kviečiame į sceną gerbiamą dekaną, bendražygį Alvydą Brilikį. Labadiena. Neapsakomas jausmas užlėja širdį, kai jūsų tie gausiai čia susirinko. Ir noriu vieninteliu žodžiu kreiptis į jūs, broliai. Broliai. Broliai, prieš tiek metų, kai mes buvome išvykę į savo gimtosios šalies, į savo namų, mūsų motinos akise vien ašaros ir skausmas. Bet mes broliai. Ir kodėl mes tapome broliai? Todėl, kad sugebėjome dalintis duoną, sugebėjome dalintis žodžiu. Ir aš labai gerai prisimenu tas akimirkas, kai išvykus į operaciją nebeliko duonos, nebeliko maisto. Ir graibstome nuo tanko paskutinius likučius duonos. Ir tai nebuvo, kad tai kareiviai, tai buvo ir karininkai, kurie susėdė aplink laužą, iš duonos sausos išputė dulkes, dalinosi, laužė ir dar svogūnų prisikando. Tai buvo neapsakomas jausmas, tai mes tapome broliai. Ir šiandien tas sąskrydis, susirinkimas kalba ir liūdija, kad mes esame broliai. Ir tada, kai mūsų skiria atstumai, kai mūsų rūpešiai, kai mūsų išgyvenimai, kai mūsų negalios, sveikatos sušlubavimai, mes esame broliai. Ir gerieji, mano broliai,
gerieji mano broliai, šiandien Lietuvoje reikia to broliškumo, reikia to broliškumo, kurį mes patyrėme Afganistane. Sugebėkime atlaužti gerumo nuo širdumo duonos. Sugebėkime apglėbti tuos, kurie šiandien pakylė nuo žemės skraido. Ir tik tada suprasime, kokia yra palaima gyventi šitoje žemėje. Tad sveikinu jūs visus, nes mano vieta buvo Gerata. Ir prieš 4 metus, ar yra kas nors iš Gerato? Tai buvo 85-86 metai. Ir jums siunčiu pačius geriausius linkėjimus. Ir mielos žmonos, mėly vaikai, duokite tos vilties, tos stiprybės, nes jūs esate tvirti. Ir nesakykite, kad tai buvo kančia, tai buvo mūsų išbandymas ir mes tapome tvirtesni. Kaip ir ne vienas buvęs Sibire ar dar kažkur sako, Dievas davė, kad aš galėčiau patirti ir būti stipresnis ir nešti tą gyvenimo šviesą. O vadovų prašymu šiandien yra mūsų akivaizdoje gražių vėliavų, apie kurias būrėsi afganistaniečiai. Nuolat susirenka, dalinasi džiaugsmais ir vargais. Ir vis dėlto mes visi esame dangiškojo tėvo globoje, jo rankoje, tikėkime juo ir prašykime, kad ir jis palaimintų mūsų visų troškimų, mūsų prašymų šias vėliavas, kurios duoda tą tvirtybę ir duoda išganimo džiaugsmą. Ir visi drauge tyloje susikaupkime ir kreipkimės. Te padeda mums viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Ačiū. Noriu įteikti simbolinę granatą, kuri nesproktų ir labai padėkoti dekanui mūsų, bendražygiui Alvydui, kuris visada su mumis. Alvydai, žiūrėkit, dar nori kelis lašus ant saulės. Kviečiame Lietuvos Afganistano karo ir kitų karinių konfliktų asociacijos pirmininką Juozą Natulkevičių atlikti kilmingą misiją ir uždegti atminimo. Sveikinimo žodį tars Seimo narė Orinta Leiputė. Labą dieną, broliai afganai. Aš suprantu, kad vakar diena jūsų visų jėgų netėmė ir šiandien jūs nusiteikia taip pat entuziastingai. Ar taip? Taip. Man iš tikrųjų labai malonu dalyvauti jūsų renginyje ir kaip minėjo ir meras, kad likimas lėmė jums praeiti išbandymus. Ir turbūt kiekvienas mes savo šeimose arba artimų arba draugų tarpe turim žmonių, kurie patyrė tuos baisumus. Kiekvienas nešiojam tokį kaip prisiminimą. Na, o jums teko ten būti. Tai labai smagu, kad jūs išlaikote organizaciją, kad jūs susirenkate. Nuoširdus ačiū yra organizatoriams, kurie suorganizuoja tokius gerus renginius. Ir norėčiau jums palinkėti geros sveikatos jums, jūsų artimiesiems, jūsų draugams, sėkmės gyvenime. Ir taip pat norėčiau jūs visus pasveikinti su desantininkų diena. Su sąskryčiu, su švente, gero laiko ir gero buvimo drauge. Taip pat
Šįkart sveikinimo žodį kviečiame tarti Seimo narį Vytautą Saulį. Plojimai! Brangus broliai, дорогие братья, не первые годы мы с вами встречаемся, и мне очень бегало малону, что вас все больше. Хотя жизнь сложная, многим из вас примена жизнь, кровь, но та хорошая дуся, которая каждый год свирует в вас скрытиях, действительно ускрича и ипарегоя. Хочу поздравить всех ребят, которые приехали из бывших стран Советского Союза. Большое спасибо вам, что вы оказываете большую честь литовским ребятам, которые организовали уже 20-й слет такой. И ачу вирой уж усу кантрибе, матит дар и шендей кайкам сапнуеси те мятой. Aš ten trumpai buvau, pusantro mėnesio, bet man užteko. 81 год Кабул. Если кто в 81 Кабуле были, особый привет вам. О, сегодня норечу подякоти тем, которые организуют шитос ренginius. Кеквенais metais та география тесяси. Labai malonu, kad toks sąskridis įvyko ir mano gimtajame Rokiškyje. И tikrai rokiškėnai prie Šventosios upės kranto parodė, kad jie yra tvirta kompanija. Matyti jūs tvirti ir dėl to, kad Rokiškio sūris kiekvienais metais remia. Jūs pasisėmė tikrai puikios energijos atvažiavę čia. O dabar norėčiau pakviesti Audrių Bitiną. Audrių, come here. Pirmiausia tau, už tas tavo pastangą žinau, ką reiškia organizuoti sąskridžius, puikiai suprantu. Noriu teikti šitą albumą. Tau asmeniškai. O čia laikiau giliai maišę. Tegu užteks visiems. Хоть по 5 грамов. Но для всех. Audrius pastarajotas, чтоб хватило для всех. Geros jums šventės. Tikrai puikios nuotaikos. Ir norėčiau pirmiausia ko palinkėti. Jums sveikatos. Sveikatos jūsų šeimos nariams, jūsų vaikams. Jūsų žmonoms. Kurias vieni jau palikot Lietuvoje, kiti susiradot grįžę iš Afganistano, kad jos atkentėjo kartu su jumis, šlovė ir garbė joms, iki naujų susitikimų kitais metais. Jeigu gyvas būsiu, tikrai atvažiuosiu. Geros šventės, ačiū. Ačiū Vytautui. Iš tikro, tai turime mes jam. Noriu atsiprašyti, kad neįteikiau granatos, bet tą padarysiu. Noriu Vytautui, kai jisai į Seimą jos nesineštų, nes neįleis daugiau turbūt, kur nors panaudotų ją su bendražygiais. Vytautai. Kaip reikia naudotis, iš jo nezabil, kak nada pользоваться. Так что, ačiū. Kviečiame Seimo narį Darių Petrošių. Labą dieną, afganistaniečiai, šeimos nariai. Iš tiesų, džiugu, kad jūs šiandien susirinkot į sąskridį mano krašte, Pagramantėje, Pagramančio apylinkėse, miestelėje, kuris šiandien švenčia 460 metų jubiliejų. Iš tiesų, istorija ir labai tolimas kraštas sujungė jūsų likimus, jūsų šeimų likimus. Man taip pat teko būti šitame krašte pas mūsų kariškius. Ir iš tiesų matyt, Afganistanas tai yra tas kraštas, kuris, jeigu pabūni dieną ar dvi, ten tos dulkės, vienaip ar kitaip įspūdį palieka. Taigi aš džiaugiuosi, kad jūs bendraujate, džiaugiuosi, kad turite organizatorius, kurie kiekvienais metais sugeba suorganizuoti sąskrydžius. Ir aš jums linkiu šiandien pabūti šiek tiek prisiminimuose, pabūti šitoj šventėj ir pasidžiaugti šią dieną. Geros jums šventės. Ačiū. Seimo nariai nepabėgo, visiems reikia po vieną granatą įteikti. Bus jų jėga didesnė.
Seime, kai mums reikės kažkokių tai įstatymų, dar kažko tai, na, kaip žinot, yra įstrigusių. Darius tai man vienas iš didžiausių pagalbininkų iš tikro. Dariau, sėkmės, ačiū tau, kad padėjai. Tik Audriau, pasaky, kurią pusę mesti. Sceną kviečiu asociacijos pirmininką Juozą Natulkevičių. Plojimai. Labą dieną visiems susirinkusiems. Добрый день всем гостям, которые приехали, не погордились. Спасибо вам большое, что вы присутствуете на нашем слете. И я прошу вас всех минутой молчания почтить память, которые не вернулись. Тихо! Лагерь пустили. Спасибо. Сейчас слово предоставляется председателю Международного союза Общественный комитет ветеранов войн при Объединенных Нациях Александру Ковалеву. Аплодисменты гостю! Москва! Дорогие друзья, я уже вчера выступал, поэтому, чтобы не повторяться, разрешите поздравить вас в этом году на 25-летие вывода войск из Афганистана. Это наш большой праздник. И самое главное, что он не завершился 15 февраля, он продолжается серией таких хороших, красивых мероприятий. Поэтому еще раз с праздником. Все мы помним Афганистан, все мы помним то, что было за речкой. И слава Богу, что это все нас сплачивает. И мы всегда будем едины. И я думаю, от себя лично выскажу из тех друзей, которые здесь. Хотелось бы, так сказать, дожить до 50-летия вывода советских войск из Афганистана и в этом же кругу, и чтобы мы еще могли посматривать на женщин. С праздником! Спасибо, Александр! Так. Сейчас слово предоставляется экс-командующему литовской армии, кавалеру двойка орденов Красной Звезды, генерал-полковнику Валдосу Туткасу. Аплодисменты! Спасибо, братья и сестры. Я говорить буду недолго, потому что речь должна быть как женская юбка, то есть достаточно длинная, чтобы рассказать то, что хочешь, и достаточно короткое, чтобы не потерять интерес. Поэтому сегодня действительно очень тронут, потому что как мы все прошли то, что мы прошли. Многих наших ребят, друзей, товарищей с нами нет, к сожалению. Но я рад, что сегодня из многих стран, из многих республик, все, кого связывает наше афганское братство, сегодня здесь, у нас в гостях. У себя в гостях. Ребята, спасибо за то, что мы есть, спасибо за то, что мы живы. Давайте не забывать то, что связывает нас, и то, что стирает все границы, все стирает все, кроме нашей дружбы. Потому что вот каждый из нас, тот, который отдал два и больше лет, или там сколько кто отдал, они там всю жизнь остались в наших сердцах. И друзья, товарищи, боевые братья, боевые сестры, они остались и они есть. Спасибо. Спасибо командующему. Слово предоставляется депутату парламента Молдовы, председателю Союза ветеранов войны в Афганистане Республики Молдовы Мокан Михаил. Пожалуйста. Макановскас я его называю, по-литовски, ребята. Добрый день, Литва! Братва, мне сегодня очень ответственно и почетно быть здесь и передать вам от имени всего Союза ветеранов войны в Афганистане Молдовы братский, дружественный привет. Афганцы Молдовы точно так же, как и вы, встречаются, общаются, разговаривают с
встречается с детьми и делает все возможное, чтобы наша афганская дружба не была забыта никогда. Вы знаете, будучи в Афганистане, мне довелось служить с вашими братьями, с моими братьями. И сегодня здесь мой друг с Поневежиса Шимонауска Стас. Я хочу выразить ему огромный привет. Он был заместителем командира 1-й роты Баграмского разведбата. И такого отважного парня, как он, я мало видел там. И здесь он сегодня в первых рядах. Это говорит о том, что литовцы всегда держат руку на пульсе. Молодцы, ребята. Уважаю вас, люблю вас. Я хочу выразить огромную благодарность организаторам всех слетов, которые проводятся у вас, а организаторами являетесь именно вы, потому что вы вашим приездом, вы вашими сборами делаете вот это афганское братство. Да будет мир, да будет слава, да будет всегда наша дружба процветать, и я уверен, что так оно и будет. Низкий вам поклон, пользуюсь случаем, с праздником братьев ВДВ! Ура! Спасибо. Слово предоставляется председателю Комитета госбезопасности и обороны Сейма Латвии, председателю Ассоциации ветеранов войны Афганистана Латвии Русинч Гунар. Аплодисменты, ребята, ну не пожалейте соседям, ёлки. О, правильно. Добрый день, братья литовцы. И пламенный привет от братьев-афганцев Латвии. Наши рубежи тут рядом, мы всегда с вами, и мы всегда вместе. Я каждый год привозил что-нибудь из военных трофеев. В прошлом году я привозил танковую мину, позапрошлом ТУРС, там НУРС. А сейчас, чтобы защитить всего от этого, да, я привез каску, которая должна защищать нас. Тут написано... Братьям литовцам, афганцам, от братьев латвийцев, афганцев. И с другой стороны, что Бог нас охранял. Так что всем здоровья, всем счастья, всем нашим семьям, женам, детям, всем, чтобы было здоровье. Спасибо. И еще передаем, в этом году, 12 апреля, открылся наш республиканский памятник в Латвии. И это эскиз нашего памятника, который тоже передаем Республиканскому музею. Так что всем счастья, всем здоровья. Ура! Предоставляется председателю ветеранов войны боевых действий Эстонии Евгению Брой. Поприветствуем дружескую Эстонию! Это правильно! Спасибо! Уважаемые, дорогие боевые друзья! От имени Ассоциации ветеранов боевых действий Эстонии я хочу поздравить вас всех с этим нашим замечательным праздником, со слетом. Надеюсь, что этот слет останется в вашей памяти. И желаю, чтобы вы встретили своих боевых друзей, еще раз вспомнили то, что было в Афганистане, и чтобы эти дни провели отлично. Ну и еще поздравляю вас всех с днем ВДВ. Желаю всего доброго вам и вашим близким. Ну и маленький подарок. Ну, по традиции, принимающая сторона, конечно, получает памятный сувенирчик. Так, я понимаю, это сладко-алкогольное, что вчера просили. Настоятельно требовали, даже не просили. Если вы не против, я это передарю начальнику слета. Андрюс, пожалуйста. Да, это логично. Мы, в общем-то, так и думали, что ее себе подмышки не оставит это.
Вот. Ну, у нас еще здесь очень дорогие гости, и которых мы немножко даже не ожидали здесь увидеть. И тоже пару памятных подарков. Это Александру Михайловичу Ковалеву. Большое спасибо за то внимание, которое нам уделил тоже. И памятный подарок, пожалуйста, на сцену. И Михаилу Мокуну, приехавшему издалека, которого я так давно не видел, тоже памятный подарок. Мы старые друзья, надеюсь, и будем ими тоже останемся. Спасибо большое вам, ребят. Спасибо, спасибо. Спасибо они скажут потом. Подарки мы любим. Именно молдаваны. Литва, большое спасибо. В который раз мы здесь, и просто невероятно все хорошо. Вы даже дождик смогли сегодня выключить. В Литовской области и государствах Евросоюза стран Балтии подряд Андрей. Пожалуйста, на сцену. Лободина, разрешите мне зачитать приветственный адрес. Значит, участникам 20-го республиканского и 11-го международного слета ветеранов войны в Афганистане и участников других военных конфликтов Литовской Республики. Уважаемые Йозас Йонович и руководители районных ветеранских организаций, представительство комитета по делам воинов-интернационалистов, при Совете глав государств, участников СНГ в Калининградской области и государствах Евросоюза, стран Балтии, Ассоциация ветеранов спецназа, участников боевых действий, спецназ «Русь», Координационный совет ветеранских организаций горячо приветствует всех организаторов и участников 20-го республиканского и 11-го международного слета ветеранов войны в Афганистане и других военных конфликтов Литвы. Выражаем вам глубокую признательность за большой вклад в укрепление дружбы и сотрудничества общественных движений Калининградского края и ветеранских объединений прибалтийских стран. Вот уже в 20-й раз литовская земля собирает боевых товарищей на форум, который по праву называется фестивалем спорта и музыки, памяти, патриотизма и мира. Ваш опыт проведения слетов ветеранов и членов их семей еще раз подтверждает, что именно такая форма массовых мероприятий наиболее интересна всем его участникам. Очень важно, что всегда находится время для подведения некоторых итогов совместной работы. Обсуждаются перспективы улучшения и совершенствования ветеранской деятельности. Ваш 20-й юбилейный республиканский слет подтверждает славные традиции гостеприимства литовского и других народов, проживающих в вашей стране. От имени ветеранов Калининградской области и себя лично желаю слету успеха, а всем его участникам крепкого здоровья, благополучия, удачи и большого человеческого счастья. Руководитель представительства Михаил Кузьмич. С праздником! Здоровья всем, всем десантникам! Слава ВДВ! И разрешите нам подарить маленький подарок, Йозас, для вашей организации. Нашим соседям белорусам представитель казачества Афганец, пресс-атташе казачества Белоруссии Владимир Громыко. Аплодисменты гостю. Лободена, день добрый. Прежде всего хочется передать огромный привет от нашей синявокой Беларуси, от нашего Белорусского союза ветеранов войны в Афганистане. Как я уже говорил, нас никогда не разделяли и не разделят никакие границы. Мы всегда будем вместе. Самое главное, что мы есть, что есть наше боевое братство. И, дорогие друзья, тут получается так, что наш очень хороший друг, главнокомандующий Валдас, сейчас должен уехать, поэтому от нашего Белорусского союза ветеранов войны в Афганистане он награждается нашей наградой, медалью за заслуги. Пожалуйста, Валдас, на сцену! Брат, носи с гордостью. Спасибо,
Внимание! Слово предоставляется от афганцев в России. Есть представитель, к нам приехал. Поздравительным словом. Матвеев Сергей, пожалуйста, на сцену. Город невест. Лободена. Я хочу вам передать привет от Российского Союза ветеранов Афганистана, от лидера Клинцевича и председателя Александра Разумова. Я не буду читать все слова, бла-бла-бла-бла-бла. Хочу поздравить ветеранов Афганистана с 25-летием вывода войск из Афганистана. Дай Бог здоровья вам, вашим близким, вашим детям, вашим внукам. Всего самого-самого-самого. Йоза сказал подарки не дарить, я подарю им позже. Всего самого хорошего. И дарю ему книжку. Новую книжку с 25-летием вывода из Афганистана генерала Ермакова. Pakeliama vėliava ir atidaromas sąskrydis. Pirmininkas Juozas Naputis. Į dangų paleidžiami įvairiaspalviai balionai, simbolizuojantis mūsų draugystę, solidarumą. Šis simbolinis mūsų visų širdies skrydis tarsi rašoma istorija apie mus, skaudaus istorinio laikmečio liudininkus, kurie vienydamiesi, bendraudami, dalydamiesi prisiminimais keičia pasaulį. Siekia, kad jame vyrautų santarvė, meilė, taika. Paplojame į dangų kylančioms mūsų viltims ir lūkesčiams. Mėly sąskrydžio dalyviai, gražios jums šventės, malonių įspūdžių. Kviečiame aktyviai dalyvauti sportinėse varžybose ir be abejo loterijoje.